Сильный ветер, дождь. 19 ноября, плюс 4 где-то. Ну, сегодня работы проводить не буду. Единственное, что я сделал, это поубирал вот эти, ну, вентиляционные, короче, которые закрывали. Поубирал их. Потому что пленкой накрыл, чтобы там парней не было. А так, в принципе, вон. Ну, то, что на расстоянии, это не страшно. Так что тут пленки, правда, нету никакой. Где-то дня через 2, может, восстановлю работу. Ну, это готово, где матку спасали и где подмор был. Что-то я боюсь за них. У меня так было тоже целую осень, как начали поздно осенью. И до весны назематозом страдали. И в итоге все-таки назематоз. Ну, тут он пленочка есть, пока росы особо нету, тут тоже мы спасали. Тут подмора нет, все прекрасно. Это я специально закрыл вентиляционные, чтобы пчелы могли подняться. Ну, низ у меня тепленький, ППУ. Так что, ну, эту не буду смотреть, там вроде как все нормально. Быстренько посмотрю, вот, покажу вам, да, Иван. Тут вот пленки нету, но они на расстоянии. Ну, работы сегодня проводить не буду. Ну, это чтобы вы не думали, что если там день, два, три, оно погоды не делает это все. Позже даже лучше, они быстрее обвыкнут. Вот тоже мостики какие-то там делает. Ну, посмотрим, что там будет. Ну, в принципе, и все, что хотел вам сказать. Что ничего страшного, если день, два, три затянутся эти работы. Можно это все делать. Пока-пока, до свидания.